Вы сказали такие что может быть революция в Волине зимой, если не будет результата. А кто из легионеров... Э... А чем может быть революция? Ну что, можете поменять всех продать легионеров? А, ну я, Но вы я вы сможете... отвечаю на вопрос. Я бы... Э, кого? Я не хочу уже никого покупать. Не то, что я. Мы советуемся, наверное, с, с, теми уважаемыми людьми, которые находят в себе э, еще характер содержать клуб Волынь. И у нас много есть вопросов по отношению руководства области Волынской Федерации Футбола к футбольному клубу Волынь. Везде же пишут, и руководство области говорит, мы хотим Волыне помочь, а все именно влада, мы не говорим структуры силовые, в данном случае они не мешают, а влада хочет знищить команду Волынь, Вы не знаете это? Выборы сейчас при Федерации Футбола будет 14 Ноября. Все готовится. Вот меня выдвигают кандидаты председателя Федерации футбола. Меня не регистрируют, не дают документов. Так же самое другого кандидата не дают. Футбольный клуб делают не э, членом Федерации футбола Волыни, Делают временным членом. Создается такая э, анти группа антиволынского футбола. Ну, инвестор плюнет, не будет финансировать. Как Климчук написал, я вижу будущее в лицее, там, в этом, в школах футбол. Ну, хорошо, и еще бары можно, парикмахерские, и эти, и коттеджи там еще, под, сборная коттеджей этих. Баров, ресторанов, лицеев. Нормально будут школы. Все будет как в Ровно. Вот это они хотят. Поэтому люди, если будут так относиться к футбольному клубу, мы, мы хотим развития, мы хотим нормальной поддержки, а здесь идет, готовится сильная бомба против нас. На Волыне против Федерации футбола. А? Ну, выгодно не давать документы, а учредители хотят строить базу, не строят. Выгодно, наверное, руководству области выгодно. Выгодно, наверное, предыдущему руководству клуба, которые воюют, суды придумывают, все, тормозят, тормозят. А люди помогают, хотят строить, построить детскую школу, базу закончить. Все хотят этого, люди не собираются не поддерживать волынский футбол. Им надо сказать огромное спасибо, что они это делают. А мы волыняки не хотим. То, что нас сейчас проиграли, это ничего страшного нет. Идет такая, готовится какая-то контрреволюция против футбольного клуба Волы И будем играть переса бани и сборная бани. Вот это я боюсь всего. А то, что мы будем 14 или 8, разницы нет. Футболисты проигрывают, они теряют премиальные, теряют рейтинг, теряют болельщиков. Хотя болельщики тоже, скажем, Волы не так, не сильно там есть фанаты вот им надо сказать спасибо и эти культурно отдыхающие интеллигенции которые сидят дома у телевизора Все ничего не надо команда играет так как есть ситуация я некоторых футболистов могу похвалить но я это не делаю обычно а когда я хвалю журналисты этого не замечают так как в Одессе я сказал прекрасно сыграл Шумахер прекрасно сыграл Матей нигде я этого не видел не слышал и не читал. Вот такие вы журналисты. Только ждешь, чтобы я кого-то поругал, кого-то еще что-то сказал. Вот тогда мы быстро в интернете, ого, ла-ла-ла-ла-ла, интриганты, понимаете, интернетчики, интриганты, журналист. А нормально похвалил людей. Так я никогда не вижу, чтобы кто-то написал. Им не интересно. Вам интересно конфликт, негативы. И, а какой? Никто, пока люди не хотят. А если не дадут нам зарегистрироваться как надо. Это же смешно вообще. Не дадут нормально по-людски выступить, рассказать о проблемах волынского футбола, рассказать о том, что есть 100 тренеров и в Волынской области по футболу, а в районах играет Пермская области без детей. Вот так Волынская Федерация футбола решила. И будет еще хуже, если не хотят прислушиваться, как. Люди хотят помочь и Федерации футбола. Есть план, есть перспективное развитие. Не, не хотят. Давай гроби, мы будем хлопать в ладоши. Вот, это, вот этого хотят. И я больше всего боюсь за то, чтобы инвестор не отвернулся. Проигрывают все. И сегодня не последний, я видел такого проиграл, что сто раз проигрывал, большое дело. Надо смотреть, как завтра играть, как завтра жить. Я сегодня полдня ездил, бумаги собирал за эту конференцию, туда-сюда. Я не ищу причины, я, я, вам сказал, причина не в этом. Грузный нас переиграл тактически сегодня. И так дальше. А другие, которые не дают нам дышать на волыне, спокойно готовятся строить планы, когда со Столяровым работали, мешали силовые структуры. Ни губернатор, никто никогда не поддерживал эту команду. И не мэры тоже, все прятались. Сейчас есть инвесторы, хотят вытолкнуть инвесторов. Где сейчас найти людям? Надо вообще уклониться низко. Где есть вон, в Ровно? Вы же берегите то, что есть. А власть областная хочет это все, вот там какие-то у них это... А человеку надо есть, завтра скажет, я не буду финансировать, и будет крыбас, арсенал, потом волы. Нам надо беречь ситуацию и поддержать, где только инвесторы хотят здесь иметь скромный небольшой городок, но иметь и стульчики доделывать сейчас, чтобы стадион был красивый. Чтобы людям было удобно. Планируем крышу делать на стадионе. С той трибуны, потому солнце все время. Есть проект на стадион но ходят там депутаты, думают, те хотят, чтобы им то построили, те хотят то. Земля 40 лет э, кормила Луцко-Волынский футбол в Там дети занимаются с 8 до 8 вечера. Нету только с пол первого до трех, бо в школе перерыв там. И, все. Мы, и нам думают, как не дать, порядок, бардак там. Покусали эту землю, воюют 30 лет. Щоб цю землю зробити футбольне поле і детскую школу. Є проєкт 5-4 футбольних поля. Ми хотим это, якісь там трения, щоб не дати. Вот таке воно, волинські у нас. Надо, говорить, э, розігнати. це із-за нас самих, нас усіх розгонять. чтобы э, неправильно держать Волынской Федерации футбола. Она же по существу э, просто блекли так, серо блекла. Поехать раньше в Киев проголосовать за идею Федерации футбола. Безуолый был, ездил, ему давали там 50 гривен. И дали ему там этот Митсубиси, вот они ездят там, вот купьют за углами там, то в Ратно, то в Маневича где-нибудь. Кто была федерация футбола, в подвале там где-то, никого она не интересует. А сейчас хотят навести порядок, нельзя, бо будет профессионально, будет поддержка, будет и материально. Нет, нам не надо, нам надо бардак, нам надо как в ром. Я за это боюсь. Инвестор нормально понимает ситуацию. Когда нам пишут письма, что футбольный клуб Волынь Вроде бы как не является юридическим лицом Федерации футбола Украины. Да нам не надо лезть в жизнь Федерации футбола. Мы хотим жить дружно. Ездим, играем по районам, по селам. Нам это нравится. Мы футболисты нормально воспринимают это. И люди на местах очень здорово реагируют, когда мы проезжаем. И людям надо это делать, чтобы в маленький праздник делать футбол. А э, и инвестор, если видит что нам приходят песни, вызывают нам на суды, не признают нашу, э, наш клуб. Говорит, алло, мы на Волыне вам помочь хотим, а вы не хотите футбола и нас не признаете. Шлют письма туда, куда-то в министерство, каким-то прокурором, куда-то что-то судиться. Чтобы не было футбольного клуба Волыни, чтобы они случайно с футбольного клуба кто-то не стал президентом Федерации футбола. Есть четыре кандидата. Будет строитель, будет тракторист, будет там еще какой-то. Мы что, наверное, лучше знаем, что сделать для него. Нам не надо этим инвесторам или мне денег найти, деньги обмануть, украсть каких-то там тысячу гривен или двадцать тысяч. А люди хотят там кормиться, взносы какие-то там шуримуры крутят, надо серьезно расставить нормально футбол, чтобы дети играли много чаще. Все сократили до минимума и не пускают, чтобы было хорошо. И увидите, может быть шум большой, может быть такая команда вообще на игру может не выйти. Если нам не сделают нормально зеленый цвет, демократически, по закону выборы в Федерацию футбола в Волыни, чтобы нам не писали всякие письма там, что мы не являемся членами. Нам не надо. Но ну, понимаете, в чем дело? Когда команду заявляет, должна быть э, зарегистрирована заявка от областной федерации футбола, что мы являемся постоянным членом федерации футбола. А наша Волы не хочет, чтобы их профессиональная команда была юридическим лицом федерации футбола. Вот парадокс. А что вы слышали в Улынской федерации футбола? Мы знаем, кто где играет, мы знаем таблицу, знаем все, где они играют, что они играют. А сейчас команда губернатора, все, что находятся в его подчинении, они должны голосовать против футбольного клуба. Хотя был президент Янукович, сказано было, что все, вы не помогаем, а тут же делают, помогаем, чтобы вы знали, люди знали. Говорит, копаем яму, чтобы клуба не было. Вы это почувствуете скоро. Я это знаю. И мы по существу футбольный клуб есть в Улыне, которые не хотят, чтобы он был. И удивляется, а что же у вас там такое делать? Вот сейчас месяц до выбора его остался. И будет такая трения. Не открыто они сделают нам Виборчий процес демократический. Та да получається, як нарушається закон, мэр Києва. Всі знають, давно должен бути мэр. не пускає. Влада, не пускає, щоб вибрали мэра Києва. То нас не пускають, щоб вибрали нормального президента Федерації футболу. Ну так в нас буває. От що я боюсь? Щоб повернутися до сьогоднішнього. Як побережно прокоментуйте момент, із, коли Шумахер упав в тому майданчику. Ми дивилися, ну, вроді би, 100%. Ну, ваша думка, что не было тяжелых, не было страшных санкций. Я такие моменты, э, пенальки считаю, какие делал Федецкий, например. Он делал в динамике, он делал, обыгрывал. И когда его цепляли, он падал, потому что его били. Как Семенин в первом тайме уходил, Рома. И он же все, говорю, что ты мяч этот отпускаешь? Он же прыгал к тебе, задержись чуть-чуть. Федецкий уже чувствовал это. На скорости задержишь, он уже бил по ногам. Тут пенальти, когда ты динамика, когда ты на скорости. А что Шумахер там корова на месте крутилась, кто-то его дернул, он падает. Правильно удал желтую, я против таких пенальти. Надо зарабатывать его финтом на скорости, уходить, убегать, чтобы тебя хватали, держали, убивали, чтобы тебя ногу пробили, разбили. Вот тогда пенальки. Это, не надо таких пенальки. Он вторую игру тоже выйдет, скажет судья, меня держат за футболку, дайте пенальки. Судья поступил правильно, я не хочу таких пенальков. И, и, и не надо таких пенальки давать.